А мы повертаємось в Украину, точнее, в заснеженную Одессу. Різдвяний вертеп, костюмована хода, смачні ласощі, а ще колядки у трамваях. Саме так у Південній Пальмірі святкували Різдво. Заколюдувати запросили и наших журналистов. Обильные снегопады и сильный мороз не помешали жителям Одессы выйти на улицы и прославить рожденного младенца Иисуса. В нынешнем году молодежь города решила отметить праздник необычным способом. Ну что, друзья, поехали каледовать. Погнали. Согреть сердца одесситов вестью о чуде Рождества согласились помочь в городском управлении электротранспорта. Выделили четыре вот таких трамвая. Украсили праздничной иллюминацией, установили колонки, чтобы певцов было слышно издалека, и отправили по самым популярным городским маршрутам. Колядовать – дело ответственное, говорит Павел. Поэтому подготовку с друзьями из других хоровых коллективов Одесской епархии начали за несколько месяцев до праздника. Мы на каждое Рождество готовим что-то, стараемся приготовить что-то особенное. Мы все время разучиваем новый репертуар колядок. Песни колядки – одна из самых ярких народных традиций Рождества. Поющие символизируют собой ангелов, явившихся пастухам и возвестивших им благую весть о рождении в мир Спасителя. Музыкальную акцию такого масштаба Украинская православная церковь устраивает впервые. За считанное время, там два часа, мы оповещаем о прекрасном празднике весь город. Чтобы каждый человек подумал о себе, отразится ли свет рождественской вифлеемской звезды от его сердца. К вечеру хоровые коллективы собрались на старосенной площади. Возле центрального рождественского вертепа певчи, на этот раз уже все вместе, вновь прославили рождение богомладенца. Особенно удивились собравшихся Павел и его друзья. Они исполнили колядки в стиле украинский этнофолк под аккомпанемент австралийского духового инструмента. Как ну, носили звезду все, как все одеты были красиво очень как пели. Рождественские дни – самая радостная пора для детей. Завершился пост и начались святки. Они продлятся 12 дней до крещения.